Всем привет, ребята! И сейчас я нахожусь в данный момент дома. Да, дома. Как ни странно, никак. В общем, вы поняли, то, что я нахожусь дома, я что-то лишнего начал болтать. Если вам нравится видео вот с таким чудесным фоном, тогда пишите комментарии и ставьте лайки. Кстати, не забывайте подписаться на мой канал. Эта кнопочка находится где-то вон там вот. Ой. И мы продолжаем. Ах, боже мой! Вы что? Ребята, у меня сейчас очень сильно болит голова после вчерашнего дня, после вчерашнего видео. Да. Я не спал всю ночь, мне было очень страшно. Еще, блин, вот момент у меня очень сильно болит голова. И не знаю, что мне делать, ребята. Поставьте, пожалуйста, лайки. Кстати, а не забывайте подписываться на мой второй канал. Ссылочка на него будет в описании. Что-то, блин. Что-то. Вот, и мне очень страшно, мне снились кошмары после вчерашнего дня. Вы не представляете, мне реально снились кошмары. Я не знаю, что мне делать. Блин, я вообще без понятия. Если хотите продолжение, то пишите в комментариях хэштег звонок. Да, всем привет. Да, ребят, мне очень страшно. Не могу. Я сейчас смотрела видео в YouTube, чтобы как-либо себя успокоить. Вы можете видеть, я вам сейчас покажу. Вот. То есть, типа, я не вру. Сами посмотрите. Вот я смотрю тут видеоролики, если вам видно. Вот YouTube. Я вообще не знаю, что мне делать. Мне очень страшно. Надеюсь, эта девочка к нам сегодня не придет. Вот. Очень надеюсь. Ребят, я совсем не знаю, что мне делать. У меня очень сильно болит голова. И я вообще без понятия, что мне сейчас делать. Кстати, я вот только сейчас заметила, что у меня здесь появилась какая-то записка на компьютере. Давайте ее прочитаем, вот эту чудесную записку. Что мне написано? В больнице это Катя, я зашел в нее и там исчез. Это точно правда. Ну, это всегда по-разному. Блин, еще здесь как будто кровью написано. Блин, ребят, мне так страшно. Поддержите меня своим лайком. Вчера девочка, еще не записка. А завтра в чем? Звонок вообще будет мне звонить, привидение какое-то. Мне так страшно. Лайк. Ой, это, наверное, какой-то проклятый дом. Ну, вообще. Ой. Хорошо видно? А может быть, так каждый день снимать, а? Напишите комментарий. Такой белый фон. На самом деле, это потолок. Вот, одет у меня тут. Я уже собираюсь выйти из этого дома. Там вот, здесь вообще, это вообще, фу, проклятый дом. Я не понимаю, что здесь творится вообще.
Да, ребята, и сегодня прям с утречка был такой прям ветер. Я выложил видео, где я снял это на камеру, этот ветер, и уже выложил на свой канал. Кто не видел, обязательно посмотрите это. Вот. Вот, ребята, вы не представляете, как мне страшно. Да, мне очень страшно. Тогда поддержите меня, пожалуйста, лайком, если хотите, чтобы я продолжала снимать видео. Капец, опять эта музыка. Блин. Капец. Мне страшно.